Итак, ребята, всем привет, с вами Экспертикс, и мы сегодня с вами будем играть в Метель. Вернее, продолжаем играть в Метель. Так вот, сразу говорю, что сори, что долго не было видосов. Вот, начать игру. Выберите главу, чтобы начать играть. Мы в прошлый раз еще не прошли первую главу, поэтому поиграем в первую главу. Алан. Так. Нажимаем. Вот, мы начинаем. Это мы все знаем, это мы все проходили. Отмычка. Пампариро. Так, смотри. Для начала я вообще с того видео я вообще ничего не помню, потому что так, смотри. Давайте вот тут по-любому должны быть какие-то предметы. Ну, миллиард же процентов. Ну. Так, вот тут это я помню. Это у нас здесь часть кирки. Дальше. Нет электричества. Угу. Значит, это мы включить не можем. О! Молоток. Это я знаю. Это вот сюда. Берем ключ. Берем ключ и прячемся. Да все нормально. Чё ты боишься? Все нормально. Мы ничего не открывали. Веревочку не трогали. Не-не. Ну давай, не выходи уже. Мне играть надо. Ой. Так, запись идет, да. Запись идет. Давай. Во, я, кстати, ему скинчик чуть-чуть поменял. Да все нормально. Чё ты... Да все нормально, что-то вот это. Не докручивай себя, дорогой. Тебе поспать надо. Вон какой у тебя нос уже вырос. Вот именно, показалось. Шизофрения у тебя уже. Так, смотри, это ключ. Вот от этого вот ящичка. Здесь у нас есть пилка по металлу и изолента. Изолента у нас вот сюда. Вот, теперь у нас здесь есть электричество. Пароль. Ну, войти. В смысле, да. Ой-ой-ой-ой-ой! Я не знал! Я случайно! Нет! Я правда не знал! Я случайно! Стоп. Вот, теперь все. Теперь все нормально. Фух, так, вроде я ничего не забыл, все выключил, все по-нормальному. Слышь, я тебе электричество починил, где благодарность? А? Гони мое бабло, я профессиональный электрик, работаю 2 дня. Это уже 3-й. Да все нормально, что-то... Вот именно, показалось, давай. Беги кабанчиком. Пампариро. Ну вот и победа. Так, смотри. О, тут ящик. Я что-то забыл. Обманка. Так, смотри. Пароль у нас 3. Я не помню, где эти цифры находятся. Так, 3. Подожди, стоп. Это я вообще... Так, подожди. Я забыл вот это вот прочитать. Меня зовут Макс, вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой клетке. Когда псих закрыл меня в железной клетке, я решил позабавиться со мной. Тра-ля-ля-ля. Так. Я смог взломать терминал и открыть ее. Навела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь спасения, и скоро этот кошмар закончится. Пароль это север, запад, восток, юг. Угу. Легче не стало. Я вообще не помню, как я это решала. Вот.
Хорошо, откроем дверь. Открыть. Готово. Ладно, ребята, мы открыли вторую комнату. Ура, победа. Так, вот вторую комнату я еще более-менее помню. Это... Так, стоп. Гвоздодер. Смотри, гвоздодер нужен вот там вот. Отдираем эту штуку, берем гвоздодер. Все, гвоздодера у нас больше нет. Теперь берем календарь и ставим календарь. Вот так. Это вот сюда. Идем дальше. Трын-тын-тын. В ванной вроде ничего нет. Так. Посмотрим. Цепочка. Ну, пилкой по металлу. В смысле? А чё нет? Ну ладно. Так. Болт. Ой. Ой-ой-ой. Так, подожди. Может. Не, вроде тут тоже ничего нет. Винтики. Что-то все как-то непонятно. Возможно, я тут что-то пропустил. Ребят, напишите в комментах, пожалуйста, что я делаю не так, а. Какая красота. Благодать. А можно здесь пережидать метель, а потом уже идти, а? Или у меня это не входит в оплачиваемые функции? Так. Что это такое? А, это там меня током бьет. А зачем это? Без понятия. Возможно, потом пригодится. О! Как я мог этого не заметить, а? Зажатый ключ в тисках. Мне нужна какая-то палочка или что-то такое. А, я вспомнил. Все, я вспомнил. Смотри, берем вот эту. Вот тут вот, по-моему, где-то была, да? Вон она. Все. Победа. Пам-пам-парейру. Вставляем вот эту штуку. И вот так вот. И берем гаечный ключ. И сейчас мы этим гаечным ключом откручиваем вот это. Отодвигаем вот это. Та-дам! Теперь часть кирки А. Собираем кирку. Вот этого я уже точно, кстати, не делал. И теперь киркой. Так, теперь быстренько дверь закрыть. Выключаем терминал. И заходим в клетку. Все, идеальный просто план. И просто идеальный план. Идеальный. Он вообще меня... Стоп. А, нет, все нормально. Мне показалось, я там веревку уронил. Так, вроде запись идет, все норм. О, привет. Как дела? Ящик какой-то положил. Да не, все норм. Чё ты вот это, главное, ящик оставил, и все, ты свою функцию выполнил. Давай, беги. Земля тебе пухом. А, точно, ну, короче, вот, скатертью дорожка. Все, идем дальше. Что тут у нас? Отвертка. Отвертка, это я знаю, кстати, куда. Это смотрите куда. А, блин, точно. Точно, как я мог забыть. Дверь открыть. Откручиваем. Болтари, в смысле болтари. А зачем? Ой, эта игра как будто издевается. Зачем мне болтарец? Стоп! Я понял. Здесь у нас. А смысл тогда этой штуки?
А, вот рычаг, все. Но меня, знаете, что смущает? Я вот сейчас побегу. А он же быстро идет. Мне кажется, мне сюда нужно что-то типа засова сделать. Не знаю. Ну просто где этот засов? Я как будто уже всю игру прошел. Нет еще? Странно, конечно. Ну ладно, так. Может, где-нибудь он будет, я не знаю. Подожди, а зачем мне рычаг? Так. Сначала нужно... Ой! Я испугался. Чё, как, бро? Живой? Да вроде да, это просто я там в пятницу вечером. Так, что это такое? Подожди, это засов? Да почему? Где засов? Если я его сейчас начну поднимать, то он меня по-любому спалит. Ну, миллиард же процентов. Ну, я не знаю, может попробовать как-то в 2 захода. Типа... Ну, давайте попробуем, типа, смотрите. Сейчас покажу, секунду. Берем. В смысле нет? Подожди, в смысле нет питания? Что не так? А что не так? Ага, почему так сложно? Я не понимаю. Ну ладно. Вот я думаю, тут что-то должно быть, или тут это чисто для лифта. Все странно и непонятно. Ну ладно. Почему я не могу его включить, а? Мне как бы пишут, что нет питания, но... А где взять это питание? Ну... Он же там вроде все изолентой прикручено. Надежно, как швейцарские часы. Вообще идеально все. Так, может тут что-то есть. Так, внимание, 10 декабря по 20 декабря. Это что-то... Что не то. А что не так? Да... Хохойшки хохол, как говорится. Стоп, подожди, у меня же кирка, Стас, а зачем мне она? Точно. Может, что-то я могу раздолбать. Кстати, у нас же вот там вот тут маска есть, кролика. А мне очень интересно, как ее вообще получить. Подскажите, ребят, пожалуйста. Зеркало. Какое красивое. Даже зеркало от меня трескается. Так. О, подожди, а может мне туда рычаг нужно? А, нет. Вот сначала нужно поднять. Да. Помогите. Подожди, а где засов? Мне нужен... Я понял. Мне, короче, нужен засов, чтобы его чуть-чуть подзаблокировать. Тогда у меня как бы по идее увеличится время, да? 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 М? Я тебя спрашиваю. Я тут что-то вот что-то не взяла. Тут пусто. Я в тупике, честно. Ну хоть подсказку бери. Вот, ну, ребят, ну вы представляете, он, короче, просто вот тут был прислонен. Какой, я не знаю. Ну подожди, ну я не понимаю, в чем, почему нет питания, что не так? Вот смотри, вот провод идет. А, это не тот провод. А зачем? А как? А что? Почему нельзя включить лифт, а? Почему нет питания? Куда? А, вот, смотрите, вот. Вот, идут провода. Вот, идут. Вот, все нормально с проводами. Ну что? А, вот. Вот, продолжение проводов. А, нет, это к двери. Как к лифту. Ну что ж такое? Ну что такое? Ну. Так, ладно, я поставил засов на всякий случай. Я не знаю, возможно, это ошибка, но если что, потом переиграем. Ребят, короче, я скажу честно, я взял подсказку, и тут до меня неожиданно доперло. Она показывает на рычаг, но... Я понял, смотрите, нужно вот это.
И тут по проводам потечет напряжение. Я правильно понял, да? Все, побежали, быстро. Все, сейчас у нас... давай, Лид, ну давай, ну я там засов поставил, ну быстрее, ну пожалуйста. Давай, пожалуйста. Умоляю. Пожалуйста, я так хочу уже пройти эту игру. Живо открывай дверь. Нет, размечтался. Так, смотри, ставим. Давай. Ставим рычаг. Все, победа. Хе-хе. Все, не получилось, да? Хе-хе. Ну че, лошара. Так, а сколько мне спускаться? Пам-пам-панейну. Че, не получилось, да? Его черные. Подожди. А, все, я понял, мне вот туда. Хоп-хоп-хоп. Так. Подожди. Не сюда? Нет. А куда? Вот туда? Хорошо, бежим. Рыбка. 3 из 20. Там это, по-моему. Есть! Да! Да, ребята! Я сделал это! Так, подожди, секрет, а что это такое? Ого! Ага, секретная маска кролика в голове Алан. Алан, посмотрев в окно, увидел страшную маску. А, я это видел. Еще в окне виднелся люк канализации. Может, через него получится попасть во двор? Было бы отлично забрать маску как улику. Это та дверь, которая там была. Секретная концовка в главе Эмили. И секретная концовка в главе Юджин. Угу. Понятно. Ладно, ребят, мы наконец-то прошли первую самую главу. И я предлагаю на этом заканчивать. И всем пока. С вами был Экспертикс. Стоп.